А день продолжается как обычно. Немножко пилим на станке, меняем стекла на телефонах. Смотрим видеоотчет, как собирать наши новые лазеры. Закидываем в группу лазеры. Ни хрена их себе, 420 стоимость. косарей это стоит она? А что так много? Это в Китае причем? А сколько же сюда с доставкой получается? Ну, это новая, которая 5-ваттный лазер, который с голосовым управлением, с тачом, там много улучшений, короче. Сниму я обзор, сделаю, покажу. Вот. Пообщавшись с коллегами, еще запиливаем одно стекло.